Среди грешных святых поднят к небу с неистовым криком. Невозможно понять, за что можно распять, так терзал исцелителя дико. Я поникла головой, был мой дух сам не свой, скоро ж должен был он воцариться. Вот как снова запил, всем пытавшим простил, кровопийно хотела струиться. Он страдает за что, но не знает никто, всем понятно.